Всем привет! Меня зовут Милена, и вы на моем канале. Если ты впервые зашел на мой канал, то скорее подписывайся, ставь лайк и нажми на колокольчик, чтобы меньше не пропускать мои новые видео. И погнали! Сегодня я снимаю влог с 19:50 по московскому времени. Я в Казани, конечно. Сейчас снимаю влог. Я на бережке. Я днем гуляла с подругами, но меня забрали. И поэтому я сейчас нахожусь здесь. Вот. А я тут качаюсь на качельках. Тут мы сидим пока что, потому что тут играет Артем, мой братик. Вот. А потом мы пойдем гулять, наверное, к озеру. Я вам все покажу. Здесь я, кстати, сниму 2 видео. То есть первое это вот это видеоблог, а второе видео это будет секрет. Мы же умеем хранить тайны. Короче, вот недавно произошла такая ситуация. Я вот пока там шла на тропинке, тут еще рядом со мной качели есть. Да, видно, ну да, вот красный, видите? Вот красный. Вот я туда хотела сесть, но другие, потому что они ближе. Но я не успела, так сели другие девочки. Они сейчас ушли. Они там сидели, кушали что-то и ушли. Итак, кстати, я видео с отдыха, то есть не влоги с Тунисом. Я не снимала, потому что мне не очень хотелось. Но я там сняла одно видео рум-тур. Хотела вам показать рум-тур моего номера. Но, к сожалению, я его не смогла смонтировать. Я его сняла, но не смогла смонтировать. Проблема. Я еще где-то примерно 10 часов вечера то есть за день до отдыха снимала видео, что я беру с собой в чемодан. Я его тоже не смогла смонтировать. Я очень везучий человек. Сейчас я покажу прекрасный вид отсюда. Тут просто настолько красиво. Время 8:30. Я тут качаюсь. В 21:30, когда начнется огненное шоу на пляже, я его сниму. Надеюсь, будет очень круто. Кстати, мой инстаграм будет в описании и все социальные сети. Видно? Ага. Иди вот сюда, пойдем, Наля. Нет. Стойте здесь. Займите здесь. Давай стоим. Да ну. Хорошо.
Вот, представь. Все? А встретили, кстати? Они я их позвала, не падает. Дай.